Якщо на дворі дощ, зокрема, автомобіля краще не сідати, мабуть, це найкраща порада. Але якщо не хода застала вас на дорозі, або вам просто необхідно кудись їхати, а небо не просто є поливати, то вам варто знати деякі деталі про те, як керувати автомобілем під час негоди. І чим саме така особлива їзда і дощі. Особливості машина менее управляемы, менее сцеплены с дорогой, и, соответственно, это сказывается на аварийности, на способах рулежки, на способах торможения и так далее. Самый опасный период во время дождя – это когда дождь только начало. То есть, когда еще асфальт немного-немного влажный, для того, что когда машины ездят, они оставляют на, дороге ляп-ляпки масла, ну, какой-то шампунь, какой-то там еще какая-то выпадает шампунь. И эта вся беда создает такую, как, так называемую вывод на дороге вот в этих целях. Как сказал, там кончики. Называют, называют это мылом, это явление. И для этого, за счет этого дорога становится скользкой. Когда ну, конечно, дождь, особенно внимательным, надо с дорогой, постараться э, скорость, насколько, насколько это возможно. Потому что если скорость будет высокая, то тормозиться будет гораздо Во время дождя надо помнить о том, что задняя ось машины, она может быть длительна. И чем это опасно? Тем, что вроде как ты едешь, вроде как оно все устойчиво, вроде как э -э, дорога нормальная, вроде как ты чувствуешь машину, ведь класс, где-то маленькая лужа, где-то камушек под лужей, и тебя сносит, и ты уже не управляешься, и 10 секунд ты уже в другой машине, или в столбе. Поэтому надо это всегда предугадывать и делать как можно больше, меньше э, резких движений и водить машину более плавно, аккуратно, то есть ехать плавнее. Так, дождь, а точнее его наследки, это очень преступная вещь. Мы не раз чули, мало понимали аквапланирование. Что ж это? Давайте разберемся. самое опасное во время вождения, в принципе, во время дождя, это аквапланирование. Аквапланирование предполагает собой, когда на скорости машина заходит в лужу, между э, полотном дорожным и э, колесом появляется слой воды. То есть колесо не прикасается к асфальту, а прикасается только к воде. То есть, вот, так, вот таким вот образом. Если машина в этот момент просто не управляемая, это один из тех случаев, когда машина вообще не управляется. А машина не управляется только во время аквапланирования и во время полета, то есть когда машина оторвает все четыре колеса. В остальных моментах машину можно управлять. Но в принципе, и в аквапланировании можно управлять. Для того, чтобы не попасть в такие неприятные ситуации, желательно, конечно, следить за высотой протектора на резине. То есть, чем лучше у нас высота протектора, на резине, чем если резина соответствует сезону, тогда, соответственно, и машина будет приятнее вести себя, она будет выталкивать через э, рисунок протектора, будет выталкивать воду, которая попадает между колесами, и покрытиями, мм и машина будет более управляемой. А зараз декілька практичних порад, які суттєво побачить на заїздку під час негоди. І навіть більше їх дотримання може оберегти вас та вашого залізного коня із небезпечних краплів. От ми тільки що насадкала машина, не дамося. более внимательно надо смотреть, э, как есть такое понятие «самая дальняя точка обзора». Это будет ну, развивать то, там, где вы видите. Вы должны контролировать дорогу сначала дальше, одним, грубо говоря, одной точкой э, фокусировки своей ну, глаза. Вы должны видеть дальше, а другой вы должны видеть то, что происходит прямо у вас под колесами. Для того, чтобы мы могли, ну, могли видеть ямы, потому что ямы в нашей, в нашей стране это довольно-таки популярное явление. Вот, и они во время дождя они не пропадают, они просто прячутся и становятся более коварными. А менять колесо а, под дождем это еще менее приятное занятие, чем менять его в обычной ситуации. Поэтому смотреть надо обязательно очень внимательно, далеко и в коем случае, то есть если вы можете позволить себе там во время обычной ну, стрелки, в ну, по солнечной погоде, при хорошей видимости, при хорошей температуре, вы можете позволить себе переключить магнитолу и посмотреть, какая у вас песня играет там, на крутой секунды, То во время дождя это физически нельзя делать, потому что дорога прощает, прощает ошибок. Главное, чтобы избежать ДТП, это низкая скорость, низкая скорость это ну, неправильное понятие, скорость должна быть безопасной. То есть такая скорость, на которой вы успеете среагировать. Вы должны обязательно на время от времени э, сушить тормоза. Что-то над собой сушить тормоза. То есть, для того, чтобы вы могли затормозить, э, тормоза ну, составляют из э, элемента, который тормозит, и, как, и который что-то тормозит, то есть это колодки не диск. Вот, э, когда на них появляется масляная пленка или же водяная пленка, естественно, что эффект торможения будет хуже. Поэтому, когда вы едете, заезжаете в глубокую лужу, ну, мелких это не касается, а вот в глубокую лужу, вы только выехали с ней, вы должны обязательно просушить тормоза. Просушить это буквально 2-3 раза, плавненько нажать на тормоз, и вы почувствуете, как тормоза сразу становятся резко лучше. Это вы должны делать каждый раз. То есть это не займет никаких трудов или каких-то усилий, но это значительно на мы должны всегда держать безопасную скорость раз, э, держать тормоза на готовность, при, при готовности два и, конечно же, обладать э, навыками торможения по асфальту. Во время дождя бывает такая ситуация, когда вам надо остановиться. Это ваша безопасность, и для того, чтобы остановиться, вы должны... Как и обычно в обычной ситуации нажать на тормоз. Но при этом вы должны использовать более менее сильное усилие, чем вы в обычную погоду. Для того, чтобы не заблокировать колеса. Для того, чтобы машина не пошла юзом или же не э, потянула ее просто на всех заблокированных колесах, как по рельсам, грубо говоря, как по салазкам. Для этого вам надо просто немножечко слабее нажать на тормоз, или же если если у вас уже вы чувствуете, что колеса заблокированы, попустить тормоз и начать качать педаль для того, чтобы избежать вот, вот этой ситуации блокировки, потому что во время блокировки тормозной путь увеличится в полтора-два раза. И зимой или же там на льду, на снегу, на грязи, то есть любая ситуация, когда машина перестает быть управляемой, надо делать противозанос, то есть вот эти вот действия на переднем приводе в противоположную сторону, на, заднюю, на заднем приводе в сторону заноса. Все, машина выходит из заноса. Если хотите как бы научиться, практиковаться Тому чтобы выходить за а попробовать найти площадку пустую, там нет автомобилей, и попробуйте запустить машину в занос и выйти из него. Там где это будет безопасно, тогда вы научитесь. И в случае экстремальной ситуации вы сможете делать это более эффективно. Я бы советовал всем автолюбителям, потому что сейчас про это как-то забыли в правилах такого нету. Но во время дождя я всем советую включить не габриты, а именно ближний свет. На расход, на какие-то такие параметры это не влияет, но вы сохраните себе, может быть, кому-то еще жизнь, здоровье, машину и так далее. Потому что вас видно. Вас видно пешеходом вас видно другим водителям, и вы себя обозначили на дороге. И если все так будут то и делать, то будет гораздо лучше и приятнее ездить, вы сами это заметите. Голландець Михель Бекс, засновник і натхненник Бекс TDS Racing, демонструє чудеса вищого пілотажу на своєму суперзарядженому тягачі Мен. Вантажівка вагою 4,5 тонни, розвиває 1100 кінських сил і розганяється до 215 км на годину. Цього більше, ніж достатньо, щоб провести вжах сонне німецьке містечко Фюрстен. Нагадаємо, що навіть у одного з найшвидших серійних суперкарів Bugatti Veyron під капотом усього лише 1040 кінських сил. Хоча вагова категорія у них зовсім різна, але все рівно вантажівка вражає. Рекс на своєму монстрі показав чудеса дріфтингу карколом слалом з каскадерськими трюками уміння паралельної парковки вантажівки. І, мабуть, єдине, що його зупинило, це вибух такої. Що ж, чекаємо відповіді від КАМАЗу. Hey guys, what's up? It's here, and this is і all-new Crazy крейска лежит. Американская компания Razor оголосила про старт продажу своего последнего винаходу – Летящего мини-кара, специально приспособленного для дрифта. Дріфт це вид автоспорту, який характеризується проходженням поворотів з намисним зривом ведучої осі та поворотів у керованому зносі на максимально можливій для отримання на трасі швидкості. У більшості випадків використання такого зносу є не найшвидшим способом проходження поворотів, але це досить ефектно і видовищно. Суперкомпактний разор Crazy Kart з габаритами трохи більше 60 на 90 см і з вагою 63 кг разом з батареями, оснащений колесами здатними повертатися на 360 градусів ручним гальмом, що дозволяє йому. Входити в контрольований занос. Електромотор, розташований під рульовою колонкою, дозволяє розігнатися до 19 км на годину, що досить безпечно для дитини, але досить швидко для отримування справжнього спортивного задоволення. Запас ходу 40 хвилин, після чого батареям потрібно 12 година підзарядка. Проте, як ви бачите, користуватися божевільним картом може не тільки дитина. Российский виробник «АвтоВАЗ» продемонстрировал свое чергове творение – электромобиль на базе модели «Каліна». Поки дана модель це лише прототип, однак керівництво російського автогіганта натякає, що виробництво подібних автомобілів можна розгорнути вельми швидко. При масі в 1200 кг Елада розганяється до сотні за 13 секунд. Максимальна швидкість становить 140 км на годину. Запас ходу від батареї залежить від манери їзди і складає приблизно 140 км. Час під зарядки від побутової мережі становить 8 годин. Ціну електромобіля ЕЛАДа можна порівняти з наземними аналогами. Електрокаліна обійдеться покупцеві приблизно в 1 миллион рублів, що еквівалентно 247 147 тисячам гривень. Це, звісно, без врахування акциз на зборів і мит. Якщо машини підуть у серію, вони коштуватимуть ще дешевше, проте не набагато. Але поки для поширення електромобілів в Україні та Росії найбільші перешкоди це низькі температури взимку на великій частині території країни, за яких як відомо, погано функціонують батареї та відсутність інфраструктури заправок і виробництва компонентів. Всі спеціальні компоненти для Елада – імпортного виробництва. У Нідерландах побудували сімейний автомобіль на сонячних батареях. Студенти Нідерландського технологічного університету Ейденховена побудували чотиримісний автомобіль з багажним відділенням, що працює на сонячних батареях. На їхню думку, машина, які дали ім'я Стелла, стала першим у світі сімейним автомобілем, оснащеним подібним джерелом живлення. Про це повідомляється на сайті університету. Габаритні розміри новинки становлять 4,5 метри в довжину і 1,65 метри завширшки. Завдяки тому, що конструкція автомобіля виконана із застосуванням алюмінію і вуглеволокна, його маса дорівнює лише 380 кг. Стела оснащена силиконовими панелями, які збирають сонячну енергію, і 60 кілограмовим блоком батареї, ємністю 6 кВт годин. За словами розробників, під час руху автомобіль виробляє більше енергії, ніж йому потрібно для їзди. Максимальна швидкість машини складає 110 км за годину, а запас ходу досягає 600 км. У жовтні студенти Заїд Ховена і їхній автомобіль візьмуть участь у заході World Solar Challenge – кілометрової гонці Австралією серед машин на сонячних батареях. Вони змагатимуться в класі, де в першу чергу враховуються раціональні витрати сонячної енергії а не швидкість проходження дистанції.